В любом случае, для обслуживания международных соревнований, для участия в чемпионатах мира и так далее, Федерация Киев Украины имеет право рекомендовать для получения лицензии на конкретный год, скажем так, своих арбитров, которые они считают достойных, необходимых и так далее. То есть это касается всех соревнований с участием как национальных сборных, то есть только эти арбитры, имеют, имеющие эту лицензию, имеют право обслуживать эти соревнования. Любые товарищеские игры, там, турниры какие-либо и так далее. И, соответственно, кого-то из данных кандидатов, кто имеет определенный на рейтинг в Международной Федерации, и кафе имеет право, ну, не имеет права, а выбирает на обслуживание чемпионата мира. Вот. Поэтому второй документ, который у вас на столах, это э, рекомендованный список арбитров для, для, для получения лицензии в этом сезоне. Вот. И, значит, вкратце э, по, по работе, которая ну, была проведена для, э, за прошлый сезон, как, как, под, э, просуммируя. Да, э, просуммируя. Э, понятное дело, что э, проблема э, судей, она, наверное, как и всего украинского она существует, и она будет существовать, э, наверное, наверное, как бы всегда. Саша, даже в какие хоккее в... есть проблемы. Да, да, да. Поэтому, э, но главное, э, главный, наверное, сос, который уже на сегодняшний день я кричу, это отсутствие кадров. То есть, на самом деле, отсутствие конкуренции в комитете, как таковой, из числа тех судей, которые есть. И, и, и ну, ну наверное я ни кое не и, и, с -с свою части вину не снимается, но тем не менее методическая работа проводилась, попытки набрать какие-то новые кадры они проводились и проводятся, но не держатся люди, сожалению. Вот нет того э, имиджа судьи, нет такой, нет того заинтересованности все-таки Поэтому здесь э, я могу, ну, к сожалению, надо констатировать, что здесь недостаточно э, одних э, попыток комитета, здесь все-таки нужна помощь региональных отделений, потому что но никто не может найти кандидата лучше, чем люди, которые работают на местах. Поэтому здесь я прошу помощи, скажем так, потому что искать, рекрутировать да, людей, которые бы желали этим заниматься, то есть это, конечно, мне нужна помощь региональных представителей в этом плане. К сожалению, от этого не уйти. Люди не держатся. Да? То есть есть проблемы, есть, и надо решать.